Всем привет, с вами Алексей. Хочу показать Volkswagen такой. И значит есть причина стучит сзади. Но я так посмотрел все это визуально, все резиночки, все цело. А получается, когда залез в яму, то обнаружил. Сейчас покажу, что может вообще стучать сзади. Вот мы видим задняя балка Volkswagen Polo. И недавно я менял вот эти амортизаторы задние. Но я так подумал, что может быть там сверху есть такое крепление. Может быть его плохо затянул. Но нет, проверил все, покачал машину. Вроде где-то стучит, но не могу найти. Ну, короче, оказалось все вообще очень просто. Вот эта штука при наезжании на бугры кочки, она вот так, вот она. А я думал, ну, в общем, ребятки, смотрите, может кому-то понравилось мое видео, моя информация. Ставьте, пожалуйста, лайки, подписывайтесь. Вот. На канал на мой. Буду очень рад вам, каждому. Постараюсь снимать для вас еще что-нибудь интересное. Вот. Так что смотрите, вот эти все защитные штуки, они дают. Вот оно тут отгнило, и оно барабанило. Раз наезжаешь, и она хлоп, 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 хлоп. И причем не только здесь, она еще и тарабанила, получается, вот здесь, дальше. Но основной звук и шел вот отсюда. Вот отсюда. Я не знаю, может быть убрать это огнеупорное. Это не сильно греется выхлопной глушитель. Не знаю, может кто-то знает эту температуру этого глушителя. Может кто-то померит. У меня нет такого прибора, чтобы померить температуру. Нужна ли тут вообще эта защита или нет. В общем, комментируйте. Это вам для размышления. А с вами был Алексей. Всем пока. Подписываемся. Не стесняемся. Буду рад. Всем пока.